Чего вообще, что происходит? Сегодня день охуительных историй. Пу-пу-пу. Мне стыдно, мне страшно. Я не хочу идти в школу. Я не знаю, куда мне деться. За то, что я ходила в футболке короля и шута, на меня напала девочка с ножом. Ого! Ты понимаешь, что вот здесь ты просто своей не станешь никогда. Я знаю один способ – присоединиться к буллингу.